Сегодня мы, мои дорогие, будем делать из майки, из майки алкоголички а, красивую модную майку и увеличивать свой размер груди минимум на два размера. А -а. Да. То есть, девчонки, если вы понимаете, что малышек нужно немножко подприбавить, берете просто а, прекрасную свою шальку а, и давай сразу это делать на манекене. чего ну там не Да, Давай сразу уже давай, моделировать прям, прям на, на фигуре. Гарда макетный идея. способ моделирования. Да? Что мы делаем? Смотри, можешь мне подержать сзади? Можешь. А скажи, не потребно складывать так навпел, чтобы у нас была ревна спинка? Нет, нет, нет. нет. Мы Почка, все равно сейчас пика. все это будем обрезать. Сначала мы должны взять красивый, красивый узел. Да? Желательно, чтобы у нас был шарфик с бахромой. да? Это также зрительно увеличит. Теперь ага. мы все это красиво раскладываем на груди. Ага. Фиксируем это все булавками. А скажи, будь ласка, у тебя должна какая ну, не до джинаши, до конца мая. Нет, конечно, да, потому что если она будет слишком длинная, тогда будет казаться, что у вас, ну, не очень красивая грудь, да. А, поэтому здесь, мне кажется, лучше, чтобы а, кончики висели, ну, максимум сантиметров на 10. На 10. Да, uh -huh. совершенно верно. До талии, а талии на сантиметров 5. Вот, с одной стороны у меня уже все готово, теперь давай с другой стороны. Давай, угу. повертай. Так. А сам, саму шаль нам потребно разрезать? То есть тут пополовине и вшить в шов? Чи нам Я и предлагаю заду? на самом деле все это сделать в боковой шов. Для чего? Чтобы сзади mm -hmm. не было вот такого некрасивого горбика. Да? А, но сейчас у нас очень мало времени, поэтому мы с тобой все обрежем сзади и зафиксируем это все в том числе сзади. есть угу. одним словом, мы створим объем в зоне груди и сам зарахунок всей да, драпировки конечно. шарфика. Поэтому, да? девчонки, если у вас еще не сложилось курортный курортным роман, або ви не нашли себе, а, другу половинку, знайте, всьому віною тільки этот топ і шарфіт. <рес> <рес> Потому що сделали себе топ і буде вам, як кажуть, щастя на літо. <рес> <рес> Дякую тобі за пораду, за класний ідеї. Є чим зайнятися на наступному тижні і що перероблювати відповідно. Ну а ще я бажаю, що вам дарували багато гарних квітів. А от як врятувати себе від надоїдливих комашок на польових квітах, знає наша королева садів та городів Наталя Підліс.